И сегодня, друзья, готовим грудку. Я думал, какой он вкусный, наверное. А попробовал, да, ужас. Клади, клади, не жалей. Тура, склади. Еще спеть? Еще спою. Девчонка, девчоночка, карие очи. Еще хлебушек лежит. Здравствуйте, друзья, зрители. Всем привет. Чуть-чуть я сегодня опоздал даже. Маша уже вон делает, начала уже нарезку, она помидоры режет. Вот такие помидорчики режет. И сегодня, друзья, готовим грудку. Куриную грудку. У нас где 400 грамм здесь. Помидоров не очень крупных взяли 4 штуки, наверное, и 5. Мелкие помидоры 4 штуки. Вот. Сегодня будем делать грудку под шубой. Ну, таким помидоры будут, куриные яйца, лук, сыр и майонез. Такая шуба для грудки будет. Противень, соответственно, там у нас духовка и прекрасная хозяйка Маша. Все это будет готовить Маша, а я буду, как обычно, снимать. В принципе, уже Маша это все дело начала делать. Я немножко поближе поснимаю. Вот такая помидоры, целая тарелочка почти получилась. Берем филе и режем вдоль. На 2 половинки разделяем. Так, 1 половинка. Вот так примерно. Ну, у нас 2 кусочка таких. Это тоже также разделяем. А потом это все сейчас будем солить, поперчим, посолим и паприкой еще. Намажем паприкой. Это мы уже, конечно, делали. И дома не один раз делаем. Нам это очень нравится. Очень вкусно. Сегодня вот тоже опять собрались это все сделать на ужин. Теперь немножко перец. Я немножко добавлю, друзья. Тут курицы грамм 400. 2 грудки такие были по 200 грамм. Ну, соль, перец на вкус. Сами решайте. Действительно, это вкусно очень. И чем толще вот эта шубка будет сверху этой грудки, тем сочнее это будет курица. Я смотрю, очень тонкие у нас получились. В прошлый раз потолще обычно бывает. Это что? Это паприка. Паприка, друзья, у нас в этот раз уже никак с дома не заканчивается. Это такая паприка. Не красная попалась паприка. Какая-то не ярко красного цвета. Ну, вкус-то есть, но когда красившая, глазам приятнее.
Так, потом это все сюда выкладываем. Потом начинку еще будем доделывать. У меня здесь помидоры накрошила уже. Потом нужно еще яйца, лук и сыр натереть на терке. Ну, вот это и будет шубка сверху. И все это заправить потом майонезом. Яйца пропускаю через такое сито. Ну-ка, тоже такая решеточка, да? Два яйца. Будем проговаривать. Здесь 4 помидорчика среднего размера, 2 куриных яйца, 400 грамм куриной грудки, паприка по обстоятельствам, сколько вам потребуется, соль, перец и 1 луковица. Можете побольше луковицы, 2 луковицы можете, шубка будет побольше, потолще. Так возьмешь. Но лук мы не очень так в этом виде любим. Уже много раз уже говорил, что лук я люблю только в котлетах. Ну еще и это, когда мясо по-кремлевски, или как там называется, мясо под луковой шубой и рыба на луковой подушке. Вот тогда лук он вкусный. А вот так я не очень. Ну, чтобы он был, вкус был, а лука чтобы не было, самое главное. Вот так вот. А Маша лук любит. В любом блюде. Да, да. И такой компромисс. 2 луковицы надо, мы выберем 1. Так, и тоже вот в эту тарелочку такую. И, друзья, вы думаете, мы здесь еще вдвоем только что ли? Нет, сейчас я покажу. У нас сегодня шеф-повар. Жарко ему. Вот он, шеф-повар. Стоит, смотрит, сидит, вернее, смотрит. Лежал так-то. Я пока камеру направлял, сел. Такой недовольный. Может, на улицу просится? Пусти его на улицу. А не спать пошел. Маша немножко плачет от только. Сейчас камеру отведем. Не будем проливать машинных слез, чтобы люди не видели, а то опять скажут. Знаешь, Маша, сейчас видео, недавно комментарий вышел на видео, там сказали, что ощущение тирании, что я тиран, тебя тираню. Да, нет, конечно. Как можно так это писать? Я не понимаю. Как будто они вот живут, или у тебя на лбу написано, что я тебя бью, или что-то, я вообще не понимаю таких людей. Сегодня Маша целый день бегала, туда-сюда, работала тоже, потом к маме сходила, щенка наведала. Меня это самое в душе помыло. Ну, если не считать вот это за тиранство, вот если считать это за тиранство, это да, это есть, присутствует. Так, сыр. Вот я тоже на видео буду проговаривать. Тут 180 грамм пачка. И не знаю, сколько уйдет. Но его надо разделить, наверное, и в эту тарелку, наверное, и еще оставить для верха, да? Угу. Все правильно, Маша говорит? Да, да, да. Просто многие говорят, что лучше бы Маша комментировала, но Маша делает свое дело, а я свое дело делаю. Раз видео с камерой и комментирую немножко.
всю пачку, да, будешь? Сюда добавлю, а остальное наверх. Ну, всю пачку придется, да? Ну тогда сыр, скажем, сразу уже зрителям. 180 грамм у нас сыр. Пачка такая. Это все сюда добавляем. А это, наверное, поверх оставим. Ну, с расчетом, чтобы покрыли вот эти грудки, да? Да. Уже после. Что хватило же потом. Ну, это хватит. Это все размешиваем. Надо бы еще сюда чеснок, но сегодня чеснок не буду класть. Опять же, Сергей Иванович попросил. Опять же, Сергей Иванович попросил. Я знаю, что туда еще майонез пойдет. А, подождите. Немножко перец поперчу, Что-то посолю. я забываю все время. Отстаю от Маши. Посолю, поперчу. И добавим еще майонез. И у нас начинка готова. Как люди жили раньше без майонеза? Ты помнишь, когда появился майонез во время СССР, да? Я такой думаю, что за такое сметана? Тогда дефицит сметана была, дефицит. Ну, именно настоящая покупная сметана была почему-то дефицит. У нас свои сливки были, которые на простокваше там образуются. Тоже сметану называем тоже. Но это не то, там настоящая покупная сметана у нас очень другая. И я такой, как увидел этот майонез, я думал, какой он вкусный, наверное. А попробовал, да, ужас, ужас. Мне так не понравился этот майонез. А сейчас он везде, в каждом блюде. Ну как там? Можно без грудки, наверное, это есть, да? Это готово у нас. Включаем духовку. Так, на 180 градусов. А сейчас будем, значит, сюда класть начинку. Кладем начинку. Сделаем вкусное блюдо. Не жалея, друзья, я добавлю свои 5 копеек. Начинку не жалея. Это опыт есть у нас этого блюда. И чем толще вот эта начинка, тем блюдо получается сочнее. Сочнее, вкуснее. Самое первое в этом блюде будет заканчиваться начинка. Вы будете искать в тарелке, где эта начинка, где бы еще вот эту начинку найти. Я вам серьезно говорю. Все красивенько будет, и все вкусненько. Салат останется. Не-не-не, побольше ложи. А все равно салат останется. А может это самое отдельно где-то в углу еще поставим? Нет? Именно на грудке чтобы было, да? Ну, салат останется, будешь салат как салат кушать. Салат тоже вкусный. Сам салат. В принципе, к этому блюду еще можно отварной картофель, уже отварной картофель, пожарить на сливочном масле в сковородке и добавить к этому блюду. Тоже будет очень вкусно. Я ведь хорошо советую. Салат такой, да? Будет ведь вкусно так. Да. Просто если здесь в блюде, она, наверное, не успеет испечься картошка. Ну, хотя, если мясо готовится, и картошка должна, в принципе, готовиться. Успеть. Клади, не жалей. Тура, склади. Ну, а теперь сыр еще сюда добавим. Кто-то говорил тоже в комментариях под видео, что слава богу, что у вас в рецептах нету сыра там на рыбе, да, что-то. А сюда он сыр нужен. Сюда он нужен. Будет такой и красивенько, и вкусненько. Сыр здесь очень даже имеет место быть. Нужен даже, я бы сказал.
Вот так, друзья. Вот так и готовы мы. Я разговариваю, комментирую больше. Маша готовит. И не надо там писать всякие, ну, то, что хозяйка, что ли, немая или что ли такое. Не пишите такие, друзья, потому что вы же слышите, Маша прекрасно снимает отдельно от меня ролики, а здесь вот на кухне она занята, у нее все мысли о готовке, чтобы все получилось, а не о том, что что-то рассказать. На этот момент есть я. И я думаю, я тоже по-человечески разговариваю и все понятно рассказываю. Так, это готово. Сейчас подождем еще духовку. И потом отправим в духовку на 30 минут. На 30 минут, да. Духовка еще не согрелась, но красота уже присутствует, смотрите. Вот такая. Это до, так сказать, до тепловых процедур. До сауны. Да, Маша? Вот Да. так. Все, сидим. Ну, буквально там сколько там будет греться-то, недолго будет греться. Ждем. Можете песню спеть какую-нибудь? А? Чё? Девочка моя, кореглазая, без тебя мне не прожить и дня. Девочка моя, кореглазая, ну скажи, что любишь ты меня. Запел. Вот так. На ушко скажешь, да? У нас духовка, значит, готова. Отправляем в духовку 180 градусов на 30 минут. Да, пока она грелась, тут целый концерт уже был. Она еще не нагревается. Время. Смотрим время. Засекаем время. 30 минут. Все, засекли. Вот так. Еще спеть. Ждем. Еще спеть. Еще спою. Девчонка, девчоночка, карие очи. Я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры мне эти. Я за ночь с тобой отдам все на свете. Девчонка, девчоночка, карие очи. А почему карие? Потому что у Маши карие. Я песню немножко изменил. Имею я право? Имею. Вот так. Ждем, друзья. И потом вытаскиваем вкусняшку и будем ужинать. Прекрасным, вкусным ужином. У нас время подошло, мы вытаскиваем. Так, друзья, держали 40 минут. 40 минут, чтобы не обманывать вас, скажем 40 минут. И смотрите, друзья, какая красота. Сейчас покажу. Видите, это все прелесть. А аромат? Скажите, ты че, совсем что ли? Какой аромат? Ну, вы должны понять, что тут аромат идет на весь дом, такой вкуснотище. Вообще шикарно. Но это, друзья, не может быть невкусно. Вот смотрите. О, горячо. Это не надо ждать, это не пирог, чтобы остывать. Так ведь, Маша? Сейчас горячими будем пробовать. Да, сразу, обязательно. Вот Маши такие вкусняшки, я уже предчувствую, как это все вкусно. О. Ну-ка, разрез покажи. Я хочу разрез посмотреть. Или не видно там, да? Ой, друзья. Так ароматно выглядит вообще. Сюда немножко укропчик. Сразу на горячее можно. То, что у нас укроп свежий. Укропчик не помешает, друзья. Лучше его даже добавить вот в эту шубку сразу, когда готовите там. Лук, помидоры и в шубку сразу. А сейчас туда добавляет.
Сразу, друзья, будем пробовать, пока он горячий. Все вместе тут у меня. И курица, и... Очень вкусно, друзья. Сразу скажу. Пока вот мы положили, немножко остыло, я могу смело как бы кушать. Замечательно. Курица мягкая. Прям тает курица. Соли хватает, все в норме. И очень вкусно. Естественно, соль, друзья, потому что мы уже столько лет вместе, мы привыкшие к одному, ну, как бы, мерке соли. Что Маше нравится, что и мне нравится. Вот. И тоже сами уже как привыкли соль ставить, так и солите и перчите. Но это очень вкусно. Во! 1000 лайков, как всегда. Вкусно. Маше, большое спасибо за такую вкусняшку. А мне хлебушек, пожалуйста, тюкни в жишку. Вот. Там очень много еще сока, вкусного сока. Макайте так, хлебушек, и кушайте вместе вот с курицей. Еще, пожалуйста. Хлебушек и прямо там очень много сока. Если бы пюрешка была, можно этот сок прямо в пюрешку тоже добавить. Друзья, невероятный вкус. Я не знаю, правда, как выглядит это наше пиршество такое на камеру, может быть, кому-то не понравится. Но это очень вкусно, действительно. Вот так. Еще хлебушек еще так. Исключительно вкусно. Вот. Курочка приготовилась очень мягкой, сочной, несмотря на что грудка-то суховатое такое мясо. Здесь вот эта шуба, она майонезом, да, и что, да, пропиталась, это вообще грудка, и очень исключительно вкусно. Вот так. Спасибо тебе большое за такую вкусняшку, Машенька. За такой прекрасный ужин. Миллион поцелуев от меня. И думаю, зрители наши не пожалеют свои лайки и тоже поставят. Действительно, это вкусно. Ну, немножко озвучивали моменты, сколько там теперь на грудке, сколько всего на видео. Такой видеорецепт, друзья. Вот. И на этом наше такое скромное видео будем заканчивать. Опять показали такую вкусняшку. Готовьте. Но это тоже у нас уже как бы постоянное блюдо. Кто-то говорил, что действительно, говорит, мы на старинные рецепты подписались. Ну а почему бы вкусную еду, она современная, и пускай тоже это имеет место быть, потому что мы это кушаем. Очень даже наслаждаемся этим, что оно такая вкусная получается. Просто Вот очень легко делается, и время не очень, немного и уходит на это. Так что Да? Что в духовке недолго давать, и то, что приготавливать, тоже там, что там, 30 минут и все. и 10 минут на приготовление. Да. Очень быстро. Очень быстро все делается. Все, друзья, заканчиваем. Всем пока. До новых встреч, до новых рассветов. Встречайте рассветы приятным завтраком и провожайте день таким вкусным ужином. Добрых вам рассветов. Пока-пока. Всем пока. До новых встреч на нашем канале.